poteaux, chenilines, chevaux. Je te dis chevaux. Волосы? Нет, чего я сказала? А, не знаю, потом посмотрим. Давай посмотрим. Потом, почитай текст. Шевре, шокола, дешире, мауш, мауша, мауша? А что это мауша? Мы будем написать шево и мауша. Ну, не знаю, когда ты окажешь. Поши. Я не знаю, что это пош. Пош карман. А, да, точно. И сейчас я кажу, что планистище. Шарль, шарль со шумис и со шудой. Мишель ашет и нваш он шеваль и он кошел. Йо, я не люблю кошел. Мы шату со нуарком мы шеву. А что это шатон? Шатон котенок. Котенок это шана, что не шатон. Ша это кот, кошка, а шатон маленький котенок. А я хочу узнать это. Читай. Потом, когда я вот два раза, я потом это крошу. Шарлот, каш о шоколашо, дома шомка, дома шид. J'ai déchiré la manche de son chandail. Cha, che, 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 chou, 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 chou. Il achète, il cache, chandail, chemise, il cherche. Cheval, chien, chienne, cochon, niche, vache, chambre, château, chou, chou. Cheminée, chevaux, cherche, chèvre, chocolat, déchiré, manche, bouche. Le chat se cache dans la niche du chien. Charlie cherche sa chemise et son chandail. Michel achète une vache, un cheval et un cochon. Mes chatons sont noirs comme mes chevaux. Charlotte cache un chocolat chaud dans la chambre. Dans ma chute, j'ai déchiré la manche de mon chandail.